Толстый против худого. Друзья, если вы прямо сейчас подпишетесь на канал и поставите на этот ролик лайк, то вы всегда будете в идеальной форме. Ну, может, еще iPhone под подушкой найдете. Я не знаю, все может быть. А если не подпишетесь, я думаю, вы сами догадываетесь. Приятного просмотра. Толстый против худого. Братан, а погнали на перегонки? Погнали! А ты неплох. Ну, отсутствие лишнего веса дает о себе знать. Слышь, а побежали на перегонки? Не, я слишком... Толстый? Ты чё, офигел? Попробуй догони. Устал. Впереди ларек с шаурмой. Что? Толстый против худого. Так, куда бы поставить? О, точно. Я не понял. Пацаны, что за видос? Толстый против худого. Бро, а сможешь меня раскачать? Окей, давай. Бро, раскачай меня. Бро, может, не надо. Давай, давай. Ну ты что, там уснул, что ли? Сейчас, сейчас, чуть-чуть еще. Толстый против худого. О, что ты делаешь? Не видишь, играю. Во что? В SkyCard. А давай-ка поподробнее. На SkyCard есть два режима игры. 2 из 6 и 3 из 9. Просто стираешь одинаковые карточки и забираешь выигры. Я закинул на баланс 5000 рублей. Спустя время я апнул свой баланс больше, чем в 2 раза. А также у них есть телеграм-чат, где каждый день публикуются промокоды к депозитам. А также на SkyCard действует акция, где наши подписчики должны стереть карточки с моим изображением. И тогда они получат бонус к первому пополнению. Ого, а где найти этот сайт? Бро, все есть в описании. А также здесь есть куча отзывов, все абсолютно честно. Толстый против худого. Да ну нафиг! Толстый против худого. Наелся. Сын, если ты по-прежнему ничего не будешь есть, у тебя дырка в животе появится. А сколько я вешу? Так. 15 килограмм? Так, стоп. Так. Блин, какая я толстая. О, мам, дай взвешусь. Нет, сын, это просто доска. Ты что думаешь, я совсем тупой? Так. Ты же их сломаешь. Мам, посмотри. 15. Ну вот видишь, всего 15 килограмм. Сын, это в тоннах. А. Ну ладно, пойду поем. Толстый против худого. Так. О, найди ну-ка эту футболку, которую покупал 5 лет назад. Блин, так и знал, что еще большая. Ну это вроде нормально. Фух, еще велика даже. Так и знал, что не надо было пить тот сок в парке. Толстый против худого.